Борис, добрый день. Сегодня я приехал взять у вас интервью. Мы вам сделали облицовку и небольшой ремонт камина. Расскажите, пожалуйста, с чего все началось, какие задачи ставились? Значит, был готов камин, несколько лет, даже, надо сказать, много лет он стоял необлицованный, не мог решить, какую облицовку сделать, был просто кирпич. В конце концов, пришли какие-то идеи, и, слава богу, нашлись мастера, которые эти идеи смогли воплотить. Остановились мы на облицовке песчаником, плитками из песчаника, и отделка полок мрамором. Что рассказать? В принципе, работой мы довольны, наша семья. Вспомнил, как назывался это мрамор. Мрамор — это температура Dark, довольно популярный. Вот этот песчаник, он очень подошел здесь. Но камин выглядит на самом деле шикарно. Вот мне очень понравился результат работы. Нам тоже понравился. В принципе, была идея сначала верхнюю часть отштукатурить, но, в общем-то, поскольку нижняя часть нас вполне устроила, значит, в том варианте, как получилось, мы решили и продолжить эту тему песчаника и верхней части камина. Значит, вот эти полки тоже пришлись как нельзя кстати, то есть выглядят замечательно. Также я забыл сказать, что камин требовал некоторого ремонта, поскольку он топился и появились некоторые трещины. Вот команда Дмитрия смогла устранить эти проблемы. Это перед облицовкой. Сама облицовка заняла где-то дня 3-4, насколько я помню. Довольно аккуратно, чисто сам ремонт происходил. То есть сама резка на улице происходила в нашем участке. Соответственно, поскольку у нас уже весь ремонт в доме был сделан, каких-то пыльных работ здесь не было и не велось. В общем, как я сказал, в целом тем, что получилось, мы довольны. В таком случае, можете ли вы нас рекомендовать каким-то своим друзьям, может быть, знакомым при возможности, да? Да, я готов порекомендовать. Отлично, отлично. Борис, спасибо большое за доверие.